Ребята, всем привет! Вы на канале Мазурики ТВ. И сегодня мы будем ухаживать за вот этими милыми котенком и щеночком. Ну что, давайте начнем. Посмотрите, какие у нас щенята с котятами голодные. Давайте их покормим. Так, у нас есть специальный корм для котят. Открываем его скорее, чтобы покормить нашего котенка. Накладываем в мисочку. Посмотрите, какая красивая розовая мисочка. Ну-ка, давай. Очень, конечно, странно, что мы котенка кормим с ложки, ребята. Так, и теперь нам нужно намыть посуду после еды. Отлично, мы намылили все сразу, и ложку, и миску, и даже саму раковину. Давайте смоем мыло. Отлично, и у нас теперь посуда чистая. Так, наш котеночек счастлив. Ну что, ребята, покормим теперь нашего щеночка. Так, нам предлагают покормить его, наверное, сухим кормом для щенят. Так, открываем упаковочку и насыпаем еду в миску. Щенок сам держит, посмотрите, в лапках свою миску. И щенка мы также будем кормить с ложечки. Конечно, очень интересно, почему с ложки. Ну, это останется для нас, наверное, загадкой. Так, моем посуду. Отлично. Смываем пену. Посуда у нас чистая. Щенята и котенок сыты. Здорово. Так, наши питомцы уже довольны, они покушали. Давайте сходим теперь, приведем в порядок нашего котеночка. Сводим его в салон. Так, мы попшикали шерстку. Теперь расчешем. И я бы подстригла, наверное, бы вот челочку чуть-чуть. Так, стрижем челочку и на грудке волосики. Теперь высушим. И красиво все уложим сейчас. Так, нам нужно... Ой, посмотрите, что мы делаем. Мы делаем модную прическу. Я, конечно, ребята, на самом деле против вот таких вот причесок. Особенно у кошечек. Мне как кажется, что это вот как издевательство. Но мы с вами не играем, поэтому мы пробуем. И вот мы попробуем голубым покрасить. Ну, вот есть еще вот такой, смотрите, радужный какой красивый цвет. Получается. Здорово. Вот такой вот у нас хвостик радужный получился. Причешем нашу киску. Вот такая вот у нас милашка получилась. Мяу. Покрасим, давайте ей тоже челочку ее. Так. Ну вот розовый, мне кажется, очень хорошо. Теперь у нас, посмотрите, есть очень много разных лаков. И мы можем сделать разноцветные коготочки, ребята. Смотрите, как здорово смотрится. Супер. Так, какой еще мы возьмем? Отлично получается, мне кажется, ребята. И цвета очень яркие и красивые. Так, а это что? А это блестки. Ну, вообще, модная у нас кошечка-то получается.
Так, теперь мы ей оденем украшения. Так, у нас подарочки. Посмотрим, что здесь. Так, бриллианты. Отлично. Наша кошечка готова. И, наверное, мы сходим теперь, приведем в порядок нашего щеночка. Или посмотрим что-нибудь другое. Так, это у нас... Так, это у нас гардероб нашей кошечки Кики. Здесь можно ей что-нибудь приодеть. Милашка. Только почему-то, ребят, посмотрите, мы ее только что водили в салон, делали ей такую красивую прическу, даже хвостик подстригли. А здесь она у нас почему-то уже без прически и без нашего классного маникюра. Так, вот мы ее приодели. Давайте померяем очки какие-нибудь. Например, вот эти. Какая она милая. А здесь вот она у нас уже одета, так как мы ее одели. Ну что, оденем и тебя. Что мы тебе оденем? Будет у нас девочка тоже. Может, конечно, лучше бы нужно было сделать нам из собачки мальчика. Ой, какая корона красивая, ребята. Забавные здесь всякие штучки. Так, давай-ка вот это тебе примерим. Так, что еще? Очки. Очки вот такие мы приодели. Мне нравится, ребята. А вам? Здесь, конечно, можно долго выбирать. Но давайте посмотрим, что еще здесь есть. Так, что бы нам выбрать? Ой-ой-ой. Ребята, посмотрите, у нас щенок, по-моему, ползал в мусорном бачке. Срочно с тебя все снимаем это безобразие и начистим тебя. Отлично. Давай-ка мы тебя намоем. Где наше мыло? Наша кошечка здесь смеется над щеночком. Ага, это, смотрите, поцелуйчики. Так, давай-ка мы тебя намылим хорошенько. Ну, я думаю, наверное, достаточно. Пора все смывать. Можно пузырики также полопать здесь. Ну-ка, все смываем. Отлично. Теперь нужно, наверное, нам тебя высушить. Так, вытираем сухим мягким полотенчиком. Причешем тебя. Отлично. И больше по помойкам не ползай. Мы же тебя недавно только кормили. Что ты забыл в помойке? Ой-ой-ой. Посмотрите, что творится у нас во рту. Так, а зачем, интересно, мы даем нашему щенку конфету? Нам бы нужно, наверное, было бы почистить. Ой-ой-ой. Я так понимаю, что, скорее всего, заболели зубки. Это что, это мы шампунь в рот пихаем? Ребята, это какой-то ужас, по-моему.
Мы дали нашему щенку шампунь. Срочно нужно чистить зубы. Так, будем чистить зубки. Правда, мне кажется, как-то неудобно наш щеночек сидит. Ну-ка. Ого, какие у тебя, оказывается, белые красивые зубки. Ребята, ну а на сегодня это все. Если вам понравилось видео, то ставьте ваши лайки. Если вы хотите продолжение этой игры, то пишите в комментариях. Ну а пока, всем пока и отличного вам настроения, ребята. Отлично. Наша кошечка готова. И, наверное, мы сходим теперь, приведем в порядок нашего щеночка. Или посмотрим что-нибудь другое. Так, это у нас... Так, это у нас гардероб нашей кошечки Кики. Здесь можно ей что-нибудь приодеть. Милашка. Только почему-то, ребят, посмотрите, мы ее только что водили в салон, делали ей такую красивую прическу, даже хвостик подстригли, а здесь она у нас почему-то уже без прически и без нашего классного маникюра. Так, вот мы ее приодели. Давайте померяем очки какие-нибудь. Например, вот эти. Какая она милая. А здесь вот она у нас уже одета, так как мы ее одели. Ну что, оденем мы тебя. Что мы тебе оденем? Ребята, всем привет! Вы на канале Мазурики ТВ. И сегодня мы будем ухаживать за вот этими милыми котенком и щеночком. Ну что, давайте начнем. Посмотрите, какие у нас щенята с котятами голодные. Давайте их покормим. Так, у нас есть специальный корм для котят. Открываем его скорее, чтобы покормить нашего котенка. Накладываем в мисочку. Посмотрите, какая красивая розовая мисочка. Ну-ка, давай. Очень, конечно, странно, что мы котенка кормим с ложки, ребята. Так, и теперь нам нужно намыть посуду после еды. Отлично, мы намылили все сразу, и ложку, и миску, и даже саму раковину. Давайте смоем мыло. Отлично, и у нас теперь посуда чистая. Так, наш котеночек счастлив. Ну что, ребята, покормим теперь нашего щеночка. Так, нам предлагают покормить его, наверное, сухим кормом для щенят. Так, открываем упаковочку и насыпаем еду в миску. Щенок сам держит, посмотрите, в лапках свою миску. И щенка мы также будем кормить с ложечки. Конечно, очень интересно, почему с ложки. Ну, это останется для нас, наверное, загадкой. Так, моем посуду. Отлично. Смываем пену. Посуда у нас чистая. Щенята и котенок сыты. Здорово. Так, наши питомцы уже довольны, они покушали.
Давайте сходим, теперь приведем в порядок нашего котеночка. Сводим его в салон. Так, мы попшикали шерстку. Теперь расчешем. И я бы подстригла, наверное, бы вот челка очень хорошо. Теперь у нас, посмотрите, есть очень много разных лаков. И мы можем сделать разноцветные коготочки, ребята. Смотрите, как здорово смотрится. Ага. Супер. Так, какой еще мы возьмем? Отлично получается, мне кажется, ребята. И цвета очень яркие и красивые. Так, а это что? А это блестки. Ну, вообще, модная у нас кошечка-то получается. Так, теперь мы ей оденем украшения. Так, у нас подарочки. Посмотрим, что здесь. Так, бриллианты. Челочку чуть-чуть. Так, стрижем челочку и на грудке волосики. Теперь высушим и красиво все уложим сейчас. Так, нам нужно... Ой, посмотрите, что мы делаем. Мы делаем модную прическу. Я, конечно, ребята, на самом деле против вот таких вот причесок, особенно у кошечек. Мне кажется, что это вот как издевательство. Но мы с вами играем, поэтому мы пробуем. И вот мы попробуем голубым покрасить. Ну, вот есть еще вот такой, смотрите, радужный какой красивый цвет. Получается. Здорово. Вот такой вот у нас хвостик радужный получился. Причешем нашу киску. Вот такая вот у нас милашка получилась. Мяу. Покрасим, давайте ей тоже челочку ее. Так. Ну вот розовый, мне кажется,